Вот такое, друзья, нам попалось интересное изделие из 90-х. Нарушение тут по всем нормам. Вон еще подтеки видны. Там, видимо, труба уже подтекала. В общем, топочная часть не футирована. Нету шамотного кирпича. Естественно, все кирпичи потрескались. Изнутри все крошится наполовину. Подтеки от воды. Вот. Также нарушение по проходящему узлу. Нарушение по примыканию. Каминная топка. Нету футировки шамота. Полезная площадь внутри камина 25 сантиметров. Вот самое интересное, что шамот вот он здесь положили. В топке его нету. Вот. Будем это все под снос